Ну що, два дня роботи, хлопці у 4 руки, як то кажуть, двома болгарками. Ну правда перед цим дві спалили, ободрали кабінку. Завтра буду обклеювати, кое де тут вже підшпаклевав, стук уваривал, завтра буду обклеювати, зачищаться все діло. и грунтовать. Я думаю, дай Бог, грунт высохнет быстро. Еще, может быть, снаружи покрашу. Середину покрашу чуть позже. Ну, потихонечку обретать будет машина уже скидывать. Ну что, еще один день прорубленной работы для зелка значит, подготовил я кабину, позашпаклевал, где было надо, позачищал это все дело, парагрунтовал и покрасил кабину. Кабину покрасил я в два слоя, краску потом пидом я покажу. Значит, двери внутри тоже покрашенные. панель покрашена, двери. Значит, пол накрасил, потому что буду мазать мастикой и клеить шумку на потолок и на заднюю стенку. Буду заказывать карты. Обтянутые Карты будут на двери вот сюда. Ставится заказываться. Ну, вот так получилась кабинка. Скажем так, не знаю, кому я, кому а не подобается. Тут еще поклею шумку, тут покрашу черной краской. Ну, я думаю, дня 2-3 буду устанавливать ее на раму. Вот боковушки. Раз. Вон там два. Ось вот капот. Значит, краской украсив я. На вол акриловый. Э, номер 425. Значит, на кабину полностью на два слоя пошло три банки по 800 грамм. И краски. И три банки отвердителя по 400 грамм. Ну и... 500 грамів растворителя теж акрилового нароловського. Ну що, тепер ждимо, поки це все діло висохне і будемо встановлювати на раму. Ну все, кабінка стоїть. Не знімали, бо не було вільних рук, нікому було знімати. Теперь будем делать проводку, подключать гидроусилитель. Что там, кум? Мышей гоняешь? И заниматься кабиной. Ну что, пробный выезд прошел успешно. Робит довольно непогано. Едем мягенько. тормоза работают компрессор качает все пучком в общем ну что сегодня сделали мы проводочку какие будут фары. А ну Славик, давай габариты. Вот так светят габариты. А ну включай левые Свет, давай. Все работает, А то у нас сделали 95 процентов. Вот таки вышел красный. Машинка будет продаваться. Осталось установить гидроцилиндр на подъем кузова. Заказав повністю всю нову обшивку кабіну. Тут все зашумоване. поставить в нулю, харки і з'їздить ще раз її перереєструвати, щоб вживана була як сама слава. еще раз сниму видео, когда уже будет полностью оно все готово.